Первая приемка, с вами Алексей Егоров, и эту программу мы начинаем с поджога. Знаете, когда я был маленьким мальчиком, у меня была мечта, чтобы ко мне домой приехала пожарная машина. И вот, похоже, мечты сбываются. Одна пожарная машина приехала, второй автомобиль мы поджигаем. Но поверьте, то, что происходит здесь, это вам не детские игрушки, а настоящая взрослая мужская работа. Мы находимся на территории Кубинского научно-исследовательского испытательного центра бронетанковой техники. И здесь машины поджигают по долгу службы. И то, что приехала сейчас сюда пожарная машина, это значит только одно, что этот автомобиль прибыл для подстраховки. Дело в том, что броневик, который мы исследуем, обязан пережить возгорание 10 вот таких больших навесок с напалмом. И чтобы вы понимали, насколько безопасно мы чувствуем себя на этих исследованиях, я забираюсь внутрь этого горящего автомобиля и просижу здесь до тех пор, пока пламя не будет потушено. Vehicle we're trying to burn before your eyes is called the Typhoon, a new generation military armored vehicle. You've probably heard of the Typhoon K and Typhoon U that had undergone extensive testing and are soon to enter service in the Army. But today, Combat Approved is holding an unveiling. You're looking at the vehicle's newest modification, the Typhoon VDV. It has never been shown to the public, and certainly not from this perspective. Typhoon VDV, the Big Bang Theory. This is not the vehicle that will be at the center of today's episode, but these people, PhD holders whose jobs it is to torch, blow up, and shoot at the best, the most expensive and most amazing specimens of Russian military armored vehicles. That is right. This is them just getting started on torturing the Armata. But right now, it is the armored vehicle's turn. Today you'll witness the Typhoon surviving a series of explosions. And if you think that these testers are skimping on explosives, look at what they do to regular civilian Gazelle vans. It's soaring. And so, Combat Approved, together with the Third Central Research Institute of the Russian Defense Ministry, present a program that you will not see aired anywhere else on TV. Right now, you'll see with your own two eyes the test performed on not just a nice, but a promising and until recently classified armored vehicle for airborne troops. Combat Approved. Full disclosure. We joined the testing of the new Typhoon at the point when the vehicle had already taken fire from a sniper rifle. 150 bullets were fired at the most vulnerable places of the vehicle's body. The bolts, the joints, the door gaps, the gas tank, and the windows. We were not allowed to show any of this, but shooting at the wheels is an event we can show you. The Typhoon test was the first for our program. Вида оружия. Автомат калибром 7,62, калибром 5,45, две снайперские винтовки. Почему две? Разница в них. Одна винтовка стреляет пулями бронебойными, вторая винтовка стреляет пулями ЛПС. Давайте покажем конкретно место, куда мы планируем с вами бить из снайперской винтовки. Вот эти два перекрестия. Да, так точно, два перекрестия. Первый выстрел будет производиться вот в перекрестии номер один, второй выстрел в перекрестии номер два. At this point, we must digress. Once this wheel is destroyed in an explosion, we'll see a special feature of its structure. There's a plastic insert under the surface of the tire that allows the vehicle to keep moving, even with its tires deflated. And so, a shot has to hit the insert as well. Мишень номер один позволяет попасть во внутреннюю вставку. Мишень номер два мимо вставки. Для чего? Характер поражения и шины, и вставки будет различным. Then comes the order to fire. The shooter fires two shots, but the vehicle remains standing on its wheels. Ну что, наша рабочая группа, правильно я ее называю, выдвигается к объекту исследований. Вот
Первое попадание. Давайте его рассмотрим внимательнее. Второе попадание еще меньше. Я специально взял с собой вот такую тоненькую иголочку. But even this tiny needle is hard to stick into the bullet hole. The rubber healed itself, even though the hole remained. You can fit a metal rod into it. Теперь у нас самое интересное. Нужно понять, что произошло с обратной стороны колеса. Сотрудники третьего СМИ располагаются на выходе у выходного отверстия. Вот мы видим одно, раз, второе, третье. Just like surgeons, the military researchers extract the bullet from the wounded wheel. Here it is, the aforementioned LPS. The core separates from the shell pieces. You can imagine what this would have done to a regular car wheel. The Typhoon wheel, however, simply got flat. Even so, it only deflated after the driver shut down the engine, thus turning off the compressor that was pumping air into the tire. Ну что, мы в очередной раз зашли за укрытие, и звучит еще один выстрел. Можно. Я прошу водителя занять место за рулем этого тайфуна, ну а мы с вами должны подойти для чего? Для того, чтобы показать, что сейчас, после уже четвертого пробития подряд на спущенных колесах, этот броневик должен проехать сколько по вашим стандартам? Он должен проехать несколько десятков километров. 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 And now, another digression. In one of the episodes, we were testing a Tiger by driving nails into its tires. The Tiger kept going, because the compressor worked hard to pump the air. But the holes in the Typhoon are too much too large for the compressor to compensate for them. The armored vehicle is rolling on its rims. Look at this. At first, the vehicle seems to be barely moving, its wheels practically trembling. You wouldn't expect it to get very far on those tires. And it only gets worse. Instead of a roadway, the route goes through melting, sticky snow. Even a car with inflated tires would get stuck here, yet the Typhoon keeps going. Slowly and laboriously, but definitely advancing, this ability to escape the battlefield with damaged tires is invaluable. And this is an armored truck weighing more than 28,000 pounds. The Typhoon VDV's endurance will also be tested with regular wheels. Like this, for example. This footage was taken during an expedition to the Arctic Ocean, where people kept running the Typhoon U off the road and into the snow, pulling it out and then torturing its suspension some more. Смотрите, прямо на скорости разгоняется и встает идеально точно по ходу движения и пошел дальше. Вот она! Машина спецназа. We already know that the Typhoon VDV has passed some of the performance tests. But most importantly, it survived its first airdrop. For now, only from a 13-foot stand. Obviously, the chassis at this moment suffers immense overloads. Were it a regular car, it would have lost its wheels. But the airborne Typhoon, like a resilient fighter, withstands yet another assault. This is a good time to remind everybody watching that this vehicle weighs almost 15 tons. That is like three buses. Now, let's go back to Kubinka. Our test subject has already been shot at. Last night it survived its first bomb explosion. And come morning, it is time to set it on fire. А сейчас мы вам представим человека, без которого здесь, на Кубинском центре, не проходит ни один поджог. Что вы поджигали? За свою бытность, начиная с 1999 года, я производил поджоги таких боевых машин, как БТР-90, БМП-3, танк Т-90, различные бронированные автомобили, такие как «Тигр» и как «КамАЗ», «Урал». Вас условно можно назвать главным поджигателем. Да, главным поджигателем. В хорошем смысле слова. И этот главный поджигатель подготовил здесь навески чего? Здесь перед нами расположены навески огнесмеси на плану, рассосованные по 250 грамм в каждой. Мы их будем раскладывать сейчас по машине. Да, будем раскладывать наиболее пожароопасные места. Это места стыков броневых деталей, конструктивные отверстия. So many boys would envy Sergei Bezverchenko's job. His job is not only to set cars on fire, but to do it with a bang and for a purpose. To find the places where the fire would do the most damage.
Итак, пункт первый. Раскладывание напалма. Начинаем мы с командирского места. Здесь. Куда здесь, я хочу сказать, здесь уже машина подготовлена. Вот здесь огнесмесь напалм, мы видим вот эти вот козырьки, различные лабиринты, что препятствуют протеканию горящей огнесмеси внутрь боевого отделения. Идем дальше. Очень интересное место, я сразу здесь могу определиться. Это вот здесь место под петлю десантирования. Здесь вот, как видим, шуб проходит хорошо и глубоко, поэтому как оптимальное место первое положим здесь. And so, the first charge goes on the engine air intake. The second one goes above the firing port, where the weak rubber can ignite. And the third charge goes right on top of the air intake of the ventilation system. Прям непосредственно положим на козырек. Charge number 6 goes on the container of the diesel generator. Number 7 on the plastic plates of the hood. Number 8 at the base of the windshield. Number 9 above the windshield. Пришло время поджигать мы. Берем первый мешок с напалмом. Как он легко возгорается, этот напалм. Вот давайте я покажу пакетик. Свойство напалма состоит в том, что если он загорелся, все. Дальше он прилип и от него уже не избавишься. Napalm burns at 1800 degrees Fahrenheit, which is slightly below the melting point of steel. Just so you understand, you can't reach that temperature in a kitchen oven. Now you understand that this test might prove fatal to the armored vehicle. Теперь вы понимаете, что тест может оказаться фатальным для броневика. Ну вот идет уже где-то пятая минута поджигательной работы. Горит раз, очаг пламени второй. Вот здесь мы волновались за пластиковый капот, пока он держится. Воздуховод, он мне казался поначалу резиновым, уж не знаю, из чего он сделан на самом деле, но я искренне не понимаю, почему вот эта вся пластмассовая труба не горит, почему пламя не распространяется внутрь. Теперь давайте я прошу зайти внутрь машины оператора. Вот, в данный момент водитель машину заводит. This is incredible. The engine is working flawlessly. Moreover, the air inside seems to be normal. Just to remind you, one of the charges is burning right at the grate of the filtering and ventilation unit. Now pay attention. This is a death-defying act. Сергей Анатольевич, прошу вас, нажмите на педаль газа. Вот, в этот момент мы понимаем, что выхлопные газы усиливают поддув вот здесь на... Как-то на радиаторе, как правильно да, сказать? Да, решетка радиатора. На решетке радиатора. Огонь играет, но тем не менее параметры двигателя вполне в норме. Ничего нигде не горит. We are now at 10 minutes. The napalm is burning out, and it seems like we won't need the fire truck at all. Обгорел кабель. Кабель, который работает, отвечает за работоспособность дворников на машине. Вот, но не влияет на работоспособность всей машины в целом. И видим, что активно пламя всасывалось во входной тракт двигателя. При этом, как мы слышали, двигатель работал без перебоев. Для вас этот результат предсказуемый? Да, вполне предсказуемый. С учетом опыта, я думаю, это все можно было предсказать заранее, да. The fire test is over. Moving on to explosions. We'll start with shrapnel, or rather, high explosive fragmentation shells. For the first time in all these tests, the car is shown compassion, and its underbody is shielded with thick wooden planks. Требования по противоосколочной стойкости задаются только к двигателю, раз, его узлам и агрегатам, а также к бронированной капсуле, где находится экипаж. То есть по колесам мы с вами стреляли, это было, но взрыв, осколки по колесам вы не направляете? Не направляем только с той целью, что колеса нам будут нужны при оценке противоминной стойкости. А, то есть в какой-то момент вы и колеса будете взрывать? Будем взрывать обязательно колеса. Before blowing up the wheels, however, we'll blow up the body. Мы с вами находимся в осколково-лауте. Специальное сооружение предназначено для того, чтобы обеспечить защиту окружающей местности от осколков артиллерийских снарядов, которые взрываться будут на этом месте. We cannot tell you the exact weight of this projectile, but it's obviously a large caliber piece of ordnance. И таким образом мы имитируем, ну, следующую ситуацию. Допустим, едет наш броневик, и вот на таком расстоянии вдруг падает танковый или артиллерийский снаряд.
Но вот это расстояние для такого тяжелого танкового снаряда, я бы сказал, очень близкое. Очень близкое. After the bomb technician has installed the detonator, we have no wish to stay in the bomb's vicinity. You even feel an urge to bury the vehicle a little. Otherwise, a shockwave would make it flip. Снаряд наш установлен, остался последний штрих какой? Опустить автомобиль до нужного уровня. Это вот еще одно свойство нашего объекта. Опускаем клиренс до минимума и уходим с вами. И уходим в укрытие. Everything's ready. The explosion is a go. Ух ты. Мы произвели подрыв. Произвели подрыв. The explosion even made our bunker tremble. So how is the truck doing? А, так пробитий-то немного, откровенно говоря. Пробитий немного, да, но тем не менее, они есть, существуют. Значит, у нас основное пробитие, вот я наблюдаю здесь, в районе моторного отсека. Да. Достаточно крупный осколок, который раз. Повредил. Да, вот. Два попадания. Вот, попадание, да, в стекло. This hit was recorded by one of our cameras that we left inside. This is how the detonation of a high explosive fragmentation shell is seen by the crew. Cracks in the bulletproof glass, a broken window, and absolutely no damage inside. All the problems are on the outside. Вот у нас перебило ножку, трос металлический, это к вопросу о силе. There are a lot of holes, but none of them went through. So now our PhDs are preparing another charge. Another explosion, and again, barely any damage. Even though the fragments are anything but tiny. Вот он. То есть при попадании в гражданский автомобиль, он бы пролетел насквозь его. Я думаю, что он даже через сиденье. И через сиденье пробил бы, пролетел бы насквозь через весь автомобиль, вышел бы с той стороны. Однозначно. А здесь он завяз на входе даже. На входе, да. Не то, что насквозь не проник, он просто углубиться не смог. At this point, the researchers decide to conduct an experiment that was not originally on the menu. It's like in school. You already got an A, and the teacher gives you one more assignment for extra credit. In the case of the armored truck, extra credit means 16 feet closer to the bomb. We install 8 cameras all around the Typhoon, some of them enclosed in armored boxes. Everything is ready, and here is another explosion. Наконец появился по-настоящему большой убедительный осколок. Да. Вот чтобы вы понимали, какая у него температура, давайте подложим. О. Шипит. То есть это раскаленный металл, который только-только вошел в броню. Как вы думаете? Вышел? Я думаю, что он не вышел. Пробития внутрь нет. Здесь у нас что мы видим? Есть еще какие-то? Вот это вот добавилось. А, вот у нас новичок. Да. Ну и, в общем-то, все. Нет, как раз не все. Вот сейчас начинается самое интересное. Мы зафиксировали попадание, сквозное отверстие в бензобаке, в топливном баке. Здесь солярка, да, в качестве топлива? Дизельное топливо. A hole in the fuel tank is a gift for the researchers. We're demanding fire and napalm. Let it burn! Теперь, зная, что у нас имеет место сквозное отверстие... Ой! Накладочка вышла, нужна лопата. Нужна лопата. Давай. А, мы хотим этот фрагмент пламени, то есть этот кусок напалма, положить прямо сюда, на бензобак. You're probably thinking that Lieutenant Colonel Shevchenko and I have a death wish. The idea to put burning napalm on a perforated fuel tank can hardly cross the mind of a normal person. Unless it is in Kubinka. Setting tanks on fire is old news to these people. They've been through far worse. В этот момент въедливый зритель может нас упрекнуть в том, что бак у нас пустой, машина не заводится. Специально для таких недоверчивых мы открываем наш броневик. И заводим двигатель. Просим завести машину.
Газку, газку, газку. The typhoon starts in no time, as if there had been no explosion, no napalm, and no shell fragment that had perforated the hood. Вот этот осколок вышел с обратной стороны. Все эти испытания проводятся для того, чтобы убедиться в том, что... В том, что данный автомобиль обеспечит на поле боя выживаемость личного состава. And finally, the biggest intrigue. Did the vehicle hold up against the most powerful fragment? Несмотря на то, что осколок достаточно большой и летел с достаточно большой скоростью, судя по тому, как он внедрился в преграду, но сквозного пробития, как я уже говорил ранее, нет. То есть далее основная броня корпуса осталась целой, неповрежденной. Немножко покрошилась керамическая защита. Да, ну это не критично, так как проникновения внутрь нет. Сколько слоев защиты здесь? Ну, здесь порядка 3 слоев защиты. То есть снаружи оболочка, защищающая от воздействия напалма на саму керамику, керамический слой и дальше основной броневой лист. Мы включаем здесь свет. Удивительным образом работает свет после таких экспериментов. Машина перешла уже сколько подрывов? 15 подрывов. 15 explosions. You might ask, how can it be so many? The thing is that all you have seen today is only one side of the truck, whereas it has a total of 4 sides. Do the math. In any case, our brave vehicle has the worst ahead of it. В эфире военная приемка, и мы продолжаем наш эксперимент с автомобилем Typhoon VDV, который пока еще жив и который пока еще перемещается своим ходом. Но все, что было до этого, это копейки по сравнению с тем, что Кубинка подготовила в этот раз. Что это? Это заряд взрывчатого вещества. Который мы взорвем как? Мы взорвем его на проекцию автомобиля. То есть весь взрыв будет направлен в эту сторону, расстояние, ну вот приблизительно такое, высота. А высота мы сейчас покажем на примере столика. Тут надо объяснить, что высота, которую выбирают исследователи, это по определению, что называется, самый худший из всех вариантов. Почему? Самые жесткие условия, которые обеспечивают поражение личного состава. Если бы на этом месте находился обычный гражданский автомобиль. Шансов выжить ни у кого бы не было. True. Now there will not be any fragments in the next explosion. But there will be a powerful shockwave. This time we imitate an attack with a caseless improvised explosive device. Simply put, we'll only detonate TNT, or rather, its analog. We're not allowed to reveal the weight of the explosive, but we can demonstrate its power. To that end, Combat Approved has acquired a Gazelle pickup truck. Obviously, it's not armored, so comparing it to the Typhoon might seem misleading. But in terms of weight capacity, they're the same class vehicles. That's why we put 4 dummies into the Gazelle. In an attempt to get their weight closer to the weight of humans, we fill one of them with sand, another with flour, the third one with tomato juice, and we'll leave the fourth one empty. And another little detail. We wrap one of the cameras in foam rubber and leave it inside the car. And next, you already guessed it, the explosion. On! What do we see? Right before our eyes, the Gazelle was blown off the ground and landed on the wall. Its steering wheel went one direction, the engine in another. The dummies, you can see what happened to them for yourself. Still, what the military really care about is the fate of a very different dummy. The ones that will be inside the Typhoon when it gets hit by a shockwave powerful enough to have ripped the Gazelle to pieces. Насколько точно они повторяют
наше человеческое тело. Они очень точно повторяют человеческое тело. Кроме того, они позволяют с большой долей вероятности померить ускорение и давление, приходящееся на тело человека во время взрыва. То есть здесь, прямо на время взрыва, мы оставляем вот эту достаточно дорогостоящую аппаратуру, которая будет фиксировать... Которая будет фиксировать все параметры и записывать сюда на блок. Условно говоря, произошло у него небольшое смещение головы. Это все... Это все фиксируется и будет отражено. Так точно. Локоть, плечо. Так точно. Не жалеете вы. Не жалеем. Братья, держитесь. Similar dummies are commonly used in car crash testing. But here, things are more serious. For an explosion, you need dummies with more complex inner workings. The shockwave might come from any direction, and that explosion cannot be avoided. Несколько секунд прошло с момента взрыва, все здесь в дыму, это обычная ситуация. Да, это стандартная ситуация. Пока еще ничего не видно, потому что дым... Мы видим разрушение. Разворотило полностью. От ящика ничего не осталось. Соответственно, ничего не осталось от... Зеркала. От зеркала, то есть, если в тот раз мы с вами просто расстраивались, что оно потрескалось, то сегодня его... Да. Вообще... Да, кроме того... Стоит обратить внимание на капот. Посмотрите, пожалуйста, что случилось с капотом, который мы поджигали и говорили, что он выдерживает капота. Больше нет. The hood is gone. The fuel tank is now imploded. The roof was almost blown off. But the science, as always, is interested in the dummies. Критичным будет давление, которые померили датчики, находящиеся внутри этих манекенов. Если оно превышает значение критически, то значит будут проблемы. Но на настоящее время проблем не зафиксировано. All right. The people are alive. Although their well-being will only become known after several days. Once the experts finish analyzing the data from the sensors. And now, another interesting question. How is the engine doing? Двигатель работает, это после того, что полностью унесло капот с двух сторон, что разлетелись во все стороны фрагменты крыши, фрагменты капота. Двигатель заводится, работает. Работает. Ну, если бы была бы сейчас еще возможность поехать, я не исключаю, что она бы и поехала. Она бы и поехала, да. Ну вот идет уже 20-й день испытаний. Машина при свете дня оказалась гораздо чернее, чем выглядела вчера ночью. И нас ждет новое испытание. Что в этот раз? Мы будем оценивать противоминную стойкость при подрыве заряда взрывчатого вещества под колесом. Идем под колесо, обращаем внимание зрителей, что здесь в кубинке специально для таких подрывов предусмотрен вот такой лист. Это металл? Это металл. Это называется противоминная пиала, куда закладываются заряды взрывчатого вещества. This pole makes the shockwave spread strictly upwards and not to the sides, thus enhancing impact. It's worth mentioning that in the West this test is performed on sand, which significantly weakens the shockwave. We've already seen what this wave does to a gazelle. What will happen to our heroic vehicle? То, что колесо у нас пулестойкое, это как-то влияет на силу удара, на то, что почувствует экипаж, который находится внутри? Никоим образом. Колесо здесь просто отрабатывает стандартное колесо, стандартный элемент. Значит, на силу удара оказывает влияние конструкция корпуса. Crew safety measures include 5-point seat belts, the same as in race cars. Seats that are attached to the sides instead of the floor, and most importantly, the underbody structure.
Специально для того, чтобы обеспечить заявленный уровень стойкости, сделана V-образная форма днища с определенным расчетом толщин и углов наклона этих листов. Помимо этого, сделано второе днище металлическое, и дополнительно к этому сделаны специальные противоминные коврики. As everything is already prepared for the explosion, the head of the research and development proving ground arrives at the armored vehicle shooting range. Если бы на этом месте стоял не Тайфун ВДВ, а какой-нибудь аналогичный броневик западный, выдержал бы он вот этот непрерывный напор круглосуточных испытаний? С учетом того, что это новая разработка, у меня есть глубокие сомнения о том, что западный броневик мог в полном объеме выдержать испытания. Особенно после такого вида воздействия сохранить свойства авиадесантируемости. This is a unique case in world practice. An armored vehicle for airborne troops. Yes, there are similar vehicles in terms of their armor and performance, but no one expects to drop them by parachute. In Kubinka, however, we are interested in a different kind of flying. Downward, but upward. Внимание! Всем находиться в укрытии! Внимание, подрыв! Внимание, подрыв! 5, 4, 3, 2, 1, 0! 0! Это колесо это было. Фрагмент колеса. Превратившееся в снежинку, лохмотье, да? Большую черную, да. Снежинку. То есть его вообще полностью снесло с этого основания, так и должно было быть. Это так и предполагалось. Это нормальный характер разрушения при данном подрыве. Течет смазка из переднего моста. Идет дым из-под двигателя, это тоже рабочая ситуация. Это рабочая ситуация. Поздравляю, дверь открывается уже. Дверь открывается, да. Неплохой результат. Водитель наш сидит на месте, это на него пластиковая защита руля отлетела. Жив, здоров, руки не переломаны. Все нормально. The most obvious damage is no wheel at all. Even the disc flew off. Все еще дымится тепло взрыва, и мы именно в этот момент пытаемся нашу машину подольше завести. Ну, феноменально. Сколько же нужно сюда подложить, чтобы заглушить этот двигатель? Just as we start the engine, we're informed that the wheel was found 500 feet from the vehicle. Notice that the two of us can barely lift the disc. That's impressive. If a heavy disc was thrown that far, what happens to the dummies? Манекены сидят на своих местах. То есть ремни выполнили свою функцию. Никто не слетел, никто не упал при таком подрыве, никто не вывалился. Аппаратура на месте. Результаты подрыва каждого датчика записались на блок информации и на компьютер. Ну, обработаем, получим. Руки на месте, ноги на месте. Ноги по-прежнему сгибаются. Да, стоит отметить, что они даже во время подрыва они не сместились с ковриков. Игорь Зарахович is the chief designer of the Flying Typhoon. He argues that the correct term for his apparatus is a combat-wheeled vehicle, the keyword being combat. The Typhoons will be equipped with a combat module. For the duration of these tests, however, it was substituted with a mass equivalent and proportional mock-up. То есть, если вы видите, здесь передний несущий модуль, он сделан таким образом, чтобы он не разрушался при подрыве. Всю энергию взрыва он отводит в сторону. За счет формы, во-первых, и? За счет того, что он сделан из броневой стали, он достаточно жесткий, чтобы не разрушаться. И двигатель, и все его системы находятся внутри этого отсека. In other words, not only does the crew have its own armored chamber, but the engine also has such protection. А
Особенность этой машины в том, что здесь нет рамы. Здесь корпусная машина, здесь несущий корпус. Он, поскольку он защищенный, он настолько жесткий, что ему не требуется рама. Это, по сути, лишнее железо, которое машина будет возить с собой. У него есть несущий корпус, задний несущий модуль и передний несущий модуль. Но по нашему представлению, по классическим стереотипам, внедорожник должен быть по определению рамным. Не обязательно. Безрамная машина, она позволяет сделать ее легче. Ну и на самом деле по жесткости она ничем не уступает раме. Сколько килограммов вы сэкономили, когда отказались от рамы? Ну, если взять на аналогичной машине, рама, ну, как минимум тонну, полторы тонны весит. Just imagine 3000 pounds of unnecessary weight. That is a very good result. The designers often fight for every single pound. This is especially valuable for the Air Force, but you'll hear more on the Typhoon VDV in another episode of Combat Approved. For now, we need to set up the most destructive explosion in this vehicle's testing regime. This time, the armored bull will be replaced under the vehicle's center. The goal is to test the durability of the V-shaped underbody. Ныряем. Ну, собственно, мы погружаемся прямо под, как вы говорите, геометрический центр автомобиля и сюда закладываем. Я, да? Да. Ну, давайте. Та же самая навеска, те же самые условия. Вот тут, вот он центр. Да, ровно под геометрическим центром машины. Здесь мы кладем на плиту. Традиционные условия, самые жесткие. На стальную плиту засыпаем маскировочным слоем 10 сантиметров песка. И взрываем. И взрываем. Так, посмотрим теперь, что у нас произошло в передней части машины. Внутри видимых повреждений нет. Пол целый, противоминные коврики целые, кресло в наличии, все на месте. Панель приборов целая. Горит освещение в салоне. Once again, the experts of the center record the destructions in a special file. Take photos of the damage and describe the state of the dummies. Ну что, манекены снова живы и здоровы, значит, мы можем подвести итог 20 дней работы. За это время этот автомобиль мы обстреляли. Более 150 раз. Обжигали мы его. 10 навесок огнесмеси напалм. Взрывали. Более 15 осколочно-фугасных снарядов. Плюс 4 мощнейших взрыва только на этой площадке. Но самое удивительное, что на этом жизнь нашего броневика не заканчивается. Что будет с ним дальше? Его отвезут на завод для восстановления и вернут сюда для продолжения испытаний. И мы уже знаем, что здесь, в Кубинке, его снова будут взрывать, и мощность этих взрывов будет как минимум раза в два, может быть, и больше всего того, что мы видели сегодня. Не собрал? Нет. What is important is that those explosions will be over and above the Ministry of Defense requirements. The Typhoon has already shown its compliance with all those standards. What is left now is to find its limits. And that is pure science. Well, that is why we have the Kubinka Center of the Third Central Research Institute of the Russian Defense Ministry. To do things to armored vehicles that no one has ever done before.